Здорово, народ. Поступил к нам автомобиль. Вот так. Toyota Yago. Вводные данные от клиентов поступают такие, что автомобиль долго, не знаем по какой причине, стоял. Тут они его, не знаю, приобрели или им впарили его, а может они его сломали, история умалчивает. Попытались они его завести. Раз завели, завелся, заглох. Второй раз завели, завелся, заглох. Ну и на третий раз стартер просто начал щелкать при повороте ключа зажигания в положении старт. И что только они не делали, решить они эту проблему не смогли. И притащили его к нам. Ну что, первым делом подцепили прикурку к нему, попробовали его запустить. Стартер утыкается, как будто двигатель не может сдвинуть с места. Взяв ключи моими коллегами, была совершена попытка провернуть коленчатый вал. При положении на ключ нормального усилия, обычного для проворота двигателя с внутренним сгоранием, двигатель не строгался с места. Но приложив нечеловеческое усилие, вроде бы двигатель сдвинулся, но начал издавать характерные звуки, где был сделан первый вывод, что двигатель стуканул, и парни просто не сообразили. Но повертев мотор еще на пару оборотов, вспомнился предыдущий случай, когда на ЗАЗ-шанс с мотором 1.3 заклинил ролик ГРМ, и мотор не развивал обороты и не ехал, причем на холостых он работал. А ремень не рвался, потому что у мотора не хватало сил. Так и на этом автомобиле поступило. Звук, который мы слышали при повороте коленвала, это был подсвистывание приводного ремня, а не крутился вот по такой причине. Разорвал у нас генератор. И не знаю я, какое терпение нечеловеческое надо иметь. Ехать, слушать, сколько времени, как шумят подшипники генератора громче двигателя. И дожидаться того момента, когда генератор разорвет и заклинит, что сам двигатель не может сдвинуть его с места. Парни заводили ее пару раз, потому что погода была влажная и ремень был сырой. Машина раз завелась, заглохла, два завелась, заглохла, ремень просох. А так как ремень хороший одетый у нас на генераторе, и там минимум 6 ручейков, все, последующие попытки стартер не смог сдвинуть двигатель с места. Ребята, цель видоса такова, еще раз вам показать, чтобы вы обращали внимание на посторонние звуки. Машина всегда, прежде чем сломаться, какими-то посторонними звуками, которых не было до этого, всегда вам намекает. И пытается намекнуть, что что-то со мной не так, посмотри. Но люди, игнорирующие это или не обращающие внимания, попадают в такие истории. Все, всем пока, удачи. А на самом деле парни приговорили мотор. И потом уже отчаявшись такие: красавчик, помоги. Ну и все, конечно, я подошел. Ну-ка покрутите. И по одному лишь звуку определил, что скользит ремень. Взяв переноску, посветил и увидел поврежденный генератор. Все, просто надо позвать было красавчика.